И снова здравствуйте, сегодня у нас Соренто, Каешка мотор. Слышно какой-то один поршенек. Разберем, посмотрим, так ли это. Вообще на этих моторах есть такая же проблема, как на G4FG моторах, муфты. На холодную брякают муфты, и порой замена даже не помогает. То есть сами по себе конструктивно они такие есть. Но в данном случае автомобиль горячий, и слышно, что вот какой-то один стучок есть. И очень похож на поршень. Стоит у нас газ, то есть автоматом головка сразу же идет в ремонт, даже без сомнений. То есть надо будет шорошить, надо будет фаски снимать, только после этого притирать и выставлять, естественно, зазоры. Клапана уже раз здесь регулировали, а может и не раз, не знаю. То есть клиент ее купил и сразу отрегулировал. Ну и самая большая проблема — это жор масла. То есть удалили кат, и масло полетело прям живьем из мотора. Год у нас 2009. Балансиры, естественно, будем выкидывать. Это еще первая генерация их, это говнобалансиры. Тоже такой автомобиль в семье. И на 260 тысячах у этого автомобиля мотор стал колом прямо на ходу. То есть развалились именно балансиры. Не вкладыши, а именно балансирные валы. Будем ставить набор от КДшки. Так, ну что? Что еще сказать? Да больше говорить-то нечего. Давайте будем приступать к разборке. Давайте будем дефектовать, что там да как там у нас. Навесной вроде бы меняли ролики, там натяжители и так далее. Посмотрим, что какого качества стоит, в каком сейчас состоянии, ГРМ и так далее. Работаем. Навесное все поснимали, оборудование, ребят. Так, что у нас тут? Первое. Вроде как клиент говорил, что по навесному меняли все, но я не вижу. Видно, да, какая выработка на роликах. Так, сейчас вот этот покрутим, самый главный натяжной ролик. Все, абсолютно все три ролика шумят. Шумят сильно, но ремень менее. Ремень трогать мы не будем. Защелки вроде бы целые, есть кое-какие переломаны, но не критично. Скорее всего, когда газ ставили. Шланги тоже остались целые. Мотор внутри для газа не сильно чистый. По зазорам пробежались от 2 до 3 десятых на выпуске. Ну, хотя и регулировали, опять поджимать начало. Цепь вытянута, то есть ее такое ощущение не меняли. Ну, скорее всего, не меняли, я так думаю. Натяжитель практически до конца вышел, натянуто. Поэтому комплект цепи будем менять. Ну, в принципе, все. Больше ничего такого не вылазило. Сейчас обгонная муфта на генераторе работает. Сейчас ГРМ убираем, достаем распределитель, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндр, что там у нас происходит. Работаем дальше. ГБЦ сняли, ребят, по поршням видно, что мыло маслом, мыло хорошо и замечательно. Вот этот цилиндр у нас издавал вот этот стукачок маленький был на прогретом моторе. То есть в остальных все хорошо, все замечательно, а здесь его маленько подзадрало. То есть вот он бряк был, достанем поршень, тоже будет подзадран немного, но вот этот звук он и издавал. Так, блок у нас еще старого образца, прокладка тоже старого образца, сетка здесь стояла, ну, сеточка в масляном канале, то есть клапана ВВТ без сеток идут. Вымыто довольно-таки прилично. Первый, третий тоже вымыт, то есть второй лучше всех держал, остальные все с обоих сторон в круг намывало маслом. Так, сейчас осталось у нас 2 болта, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, балансир нас не интересует, здесь 100% будем их выкидывать. Мотор полностью мы разобрали, ребят. Давайте начинаем с блока. По цилиндрам пройдемся. Первый, второй, третий, четвертый. Вот тут маленько совсем немного начал подзадирать. Первый вообще цилиндр лысый, да? Второй там какие-то более-менее риски. Третий получше. Четвертый, в принципе, получше, но начало задирать. Здесь все это дело лысое. То есть выработка хорошая по первому цилиндру. Также видно эти ступеньки от колец. Вот они стоят. Блок у нас будет под стандарт делаться. Первое, второе, фрезеровка будет делаться. Почему? Потому что прогибы хорошие промеж цилиндров. Вот, начинались прогары, видно хорошо. Поэтому фрезу будем обязательно делать. Теперь по поршням. Круг вымыто. Вот так все это дело выглядит. Это у нас третий. Вкладыши под замену идут. Первый тоже вымыто в круг. Четвертый. Вот он, этот был стучок небольшой, который прослушивался на горячую. Именно четвертый цилиндр.
Он был небольшой, но на видео, я думаю, тоже будет его слышно. Вот этот вот фабрикаток он был. Это у нас второй. То же самое. Все вымыто. Коленвал в размере. Балансиры нас не интересуют. Мы будем 100% их выкидывать в данном случае. Коренные под замену. Головка в ремонт. Ну, в общем, все как обычно. По полному списку пойдем. Сейчас будем составлять, какие нам потребуются запчасти. Какие будем делать работы. Отправлять клиенту, согласовывать и приступать к работе всего вот этого вот дела. Ничего такого критического, страшного, слава богу, не случилось. Бывает гораздо хуже, бывает клинит эти балансиры, бывают вкладыши проворачивают эти моторы и так далее. Ну, в общем, здесь стандартная процедура. На этом пока мы заканчиваем видео. В принципе, все показали. Будем сейчас показывать процесс сборки. Снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас Sorento. Все готово. Блок у нас загизованный. Фрезеровку сделали. Свеженький хон. Все замечательно, все красиво. Так, сейчас коренные подберем, вкладыши еще не занимались этим, шатунные. По шатунам все понятно. Поршня у нас оригинальные, кольца оригинал, то есть полностью комплект переделки. Балансир валов, то есть поддон, цепь, башмак, болты. Все это, естественно, оригинальное, все это, естественно, корейское будет стоять. Так, по поршням у нас 4-5 соток зазор, в кольцах, в замках 2,5-3 зазор, обязательная процедура. Ну и что еще? По вкладышам коренные 3 сотки, обязательная процедура подобрать шатунные, естественно, самые полные мы убрать, но там в районе 4,5-5 соток всегда лучше не сделать, это самые полные вкладыши шатун. Ну, в принципе, здесь у нас все отмыто. Кстати, тоже момент, здесь масла особо не было с этой стороны, поэтому видно блок, да, какого цвета, а здесь все было в масле, отмыли, и он как новый стал. Вообще, в принципе, мотор был как кусок грязи и навесное все, и сам блок, и головка, и так далее. Все это дело отмывалось. Под капотом тоже не сильно чисто, это куски грязи были очень много, ну, время, как говорится, и плюс масло бежало потихоньку там-сям. Все это дело обрастало. Давайте будем приступать к сборке блока и показывать вам уже собранный блок. Блок собрали, готов к установке. Поршня хоть и оригинальный, но маленько отличается в полноте в сотках, поэтому каждый помеченный стоит в своем цилиндре. Далее блок у нас еще старого образца, то есть полуподдон, масляный насос держит болты не на 9, а на 8, то есть старого образца. Спортейджа там 35-го ATX, сюда болты не подойдут, если нужны болты от КЦшки, то есть там Каренсы и тому подобные автомобили, самые первые КДшки, там тоже болты на 8 стоят, поэтому установили их. Они также в наличии у нас все это есть без проблем. Бывает, еще раз говорю, двух видов, 8-9 полуподдон держит и масляный насос болты, здесь на 8, ну, самые маленькие, то есть первые года выпуска. По кольцам подравнивать ничего не пришлось, все там хорошо, все замечательно. Также, ребят, все вращается, проворачивается одной рукой, нигде ничего не зажимает. Замечательно. Также залили масло в маслоприемник, прокачали, поставили новую прокладку под теплообменник, колечко резиновое. Масляный фильтр практически полный, то есть при запуске давление пойдет практически сразу же. Также задний коренной сальник у нас новый оригинал стоит. В принципе все. Сейчас снимаем с гуся блок, ставим пластину для автомата и все это дело монтируем на автомобиль. Будем показывать вам головку. Головка тоже у нас полностью капиталилась. Нюансов никаких не вылезло, слава богу, все хорошо, все замечательно. Работаем дальше. В данном случае, опять-таки, ребята, мы заглушили масляный канал, который идет на натяжитель цепи маслонасоса. Поставили просто сам натяжитель, там пружинка стоит, ее вполне хватает. В данном случае даже два башмака стоят на Mitsubishi, один башмак и слабенькая пружинка, ее хватает. Здесь два башмака и довольно-таки мощная пружинка. Гидронатяжитель здесь не нужен, его поза глаза хватает от этой пружины. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к монтажу блока на автомобиль. Блок у нас установлен на автомобиль. Первый, четвертый вывели вверх. Перед затяжкой блока обязательно проверяем, чтобы вращался бублик. Все нормально, все вращается. Здесь было очень много масла, везде грязи налипшей. Как могли, по максимуму отмыли. С коробки даже щетками железными не берет. То есть прямо с такой степени все налипло. Тут нужен хороший детейлинг, чтобы вот это все убрать. Здесь по максимуму все, конечно же, очистили. Помпу поставили, защитный кожух поставили, промежуток, датчик колена, раздатку провернули, здесь Г-образные крепления есть. В данном случае, опять-таки, потому что старого образца. Здесь, в принципе, все понятно по головке. Головка у нас также полностью капиталилась. Все клапана в станке проходились, то есть нагар убираю, седла шарошились. Фаски снимались, все это дело после этого притиралось. Зазор выставляли 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Сальники также заменили. Головка ровная, фрезеровку не потребовалось сделать.
Так, катализатора в данном автомобиле уже не было. Болты мобиловской смазкой, обезжириваем, ребят, обычным растворителем. Сейчас приступаем к протяжке ГБЦ, брызгаем ее клеем, вот эти вот слабые места промазываем герметиком. Сеточка стоит в фильтрации, то есть головки и клапана ВВТ без сетки стоят. Пока протягиваем ее, корпус термостата, стартер, ну, кое-какую проводку прокидываем. Работаем. ГБЦ у нас протянуто. Ребят, по зазорам еще раз пробежали. Все хорошо. 0,3 выпуск, 3,5, 0,2 впуск. Далее, тут у нас по правой стороне по максимуму собрали. Установили новый ГРМ. Все по меткам стоит. Тютелька в тютельку, 2 башмака, натяжитель. Все везде натянуто, все везде хорошо. Обезжирили, клапана ВВТ поставили. Стыки промазали герметиком. Крышка передняя также помыта. Сальник заменили мы. Сейчас замазали герметиком все это дело. Естественно, обезжирили также. Устанавливаем ее. Клапанная крышка и навесной. По навесному, по-моему, там у нас все ролики под замену идут. Потому что им хана, мягко говоря. Ну и в принципе все осталось не так уж и много. Основное собрали. Здесь, конечно, навесное посложнее собирается. Вот из этого вещи мешает очень сильно капитально ангур. Ну, его, кстати, не цепляем. Жидкость как была, так она осталась. Никуда не делась. В принципе все. Давайте будем продолжать дальнейшую сборку автомобиля. Ребята, автомобиль у нас полностью собран, все готово к первому запуску. Старый антифриз убрали, новый, естественно, больше уровня залили, прокачает. Тут Вибас, Тагаз стоит, она 100% прокачает, даже, возможно, добавлять придется. Дроссель помыли, по навесному все ролики новые поставили. Так, какие еще нюансы? Это тоже как было все сделали. Вроде бы вопросов больше не было. Вышло за все про все под ключ в районе 150 тысяч, это с гильзовкой, с запчастями со всеми полностью. В общем-то, все, что необходимо, вот такая вот цена. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов, 200-500 километров надо будет первую замену масла сделать с масляным фильтром, а потом не реже, чем раз в 7000 менять. Допуски 5B5 не гуще 5,30, ребят. Чтобы эти моторы гораздо тише работали, не надо сюда заливать 5,50, 10,40, 10,50, а то умудряется заливать. На этом масле они очень громко работают именно муфтами распредвалов. В принципе, и так громковато они на холодную особенно работают. А если густое масло, то там вообще страх божий. Они рассчитаны именно все каналы масляные, вот этих вот муфтов, распредвалов, ВВТ, сеточки вот эти, которые стоят именно на жидкие масла, ребят. Не надо сюда густоту заливать. И кольца ваши дольше проживут. Никаких проблем с вкладышами нет у этих моторов, даже на жидких маслах все нормально, они ходят. Еще раз говорю, допуски все по зазорам минимальные, поэтому жиденькое надо заливать. Но опять-таки это наше мнение, там, конечно, в комментариях очень много экспертов, которые найдутся и будут заливать сюда дальше 5,50 и советовать его, дело ваше. Это сугубо наше мнение, и эти масла мы используем на своих автомобилях. Так, что еще? Да, в принципе, вроде бы и все. Давайте будем запускать. Первый запуск делать. Так, тут у нас все. Клемму накинули. Первый запуск автомобиля, цену сказал. Год у нас по стеклам, судя по всему, 2009. Опачки. Пробег у нас 230. Так. Зажигание включаем. Парковочку нажимаем. Климат выключаем. Давление есть. Аккумулятор. Здесь у нас лампочка эта. Так, ну что... Еще раз. Топливо подкачаем. Что ты, родной, точно не видишь, что ли? Ох уж эти корейские старт-стопы. Так. Так, где-то же тут это было. Сейчас воткнем его. Все. Батарейка, наверное, села. Так, ну что, пробуем? Так, давление пошло. Гулкие странные звуки издает. Хотя его не сливали. Давайте посмотрим, что там у нас с гуром поджуживает. Сейчас посмотрим. И продолжим. Грамм 200 подлили. Такое ощущение, что маленько маловато было. Ну да ладно. Так, пробег 230 почти. Цену я вам сказал. Год 2009, полный привод у нас. Автомат.
Сейчас будем прогревать до рабочей температуры 90 градусов, прогазовывать все это дело, смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, все патрубки, все шланчики, все прокладки надо проверить обязательно. После этого только ставить защиту, здесь она одна у нас, и автомобиль можно будет выдавать. Давайте послушаем снаружи, да закончим. Оп. Помните, стучок был от поршня, даже на горячую, сейчас на холодную, вот даже на холодную не слышно. То есть маленько муфта есть, это нормальное дело. Испаряется то, что брали руками за коллектор выпускной. Ну, в принципе, всю информацию показал, рассказал, все, что надо было, вы узнали. На этом мы заканчиваем видео. Очередной у нас кореец готов к выезду. До новых встреч, до свидания.